Вітаю, вас. шановні в ефірі меморандум латинською. Те, що варто пам'ятати, ми говоримо про події нашої історії. Відомі, невідомі, маловідомі, або такі, що як ми думаємо, відомі, а воно виявляється зовсім навпаки. І от якраз про таку подію, точніше, серію подій під назвою Революційні події 1917 року. Якраз цього року 100 років обконується. Ми будемо сьогодні говорити, тим більше що маємо привід. Я вважаю, що це велика літературна подія. В нашій країні і не лише в нашій країні, тому що ми маємо унікальний презентацію унікальної книжки. І сьогодні у нас в студії її автор. От ми звикли дивитись на події революції очима із Смольного. А тут, в цій книжці, змальовані події е, очима із зимового палацу, і зробив це наш сьогоднішній співрозмовник, письменник, блогер і бізнесмен Ян Валетов. Вітаю вас, Яне. Теж вітаю ладони. Е, Яна. Ну по-перше, в кількох словах про те, що для глядачів в книжці написано: я сьогодні вранці дочитав. От, не дуже багато спав. От, е, е. Наш земляк, відомий меценат, потім політичний діяч Михайло Терещенко, член тимчасового уряду, різні посади він там займав, от він головний персонаж цієї книжки, але головне, що от все, що відбувалося, ми як звикли? Ми звикли, що по ту сторону барикад, ми, якщо це змальовувалося епохальне полотно, скажімо, хаждіння по мукам або дон», Булгаків турбіних, але він окремо стоїть, тому що він не совєтський реалізм. Да? А от совєтський реалізм, він, по-перше, нудний. А по-друге, ну якщо там їхні благородії були змальовані чоловічем лицом, то рано чи пізно і проявлялася їх звіріна сущність. Там, або вони розуміли свои помилки и переходили на сторону трудового народа. Лавр... Ну, так приблизно. випадає а, 41-й, да? да, да. але ж там, я маю на увазі на тлі історичних, де історичні фігури, відомі історич... там, там все ж таки ліричне така Ну, більш... та, все ж історична подія. Да. Ну, ты знаешь, а, тут... и мы, я до чого, ми 75 років дивилися З семи очима, а потім ще 25 років, от мені, можливо, я чогось не знаю, але мені здається, що ти перший зробив ось таке. І як автор, ти змалював, Причому ти не на стороні тих по ту сторону времінного правительства. Тому що все, що було у них не так, всі їхні помилки, всі їхні зради, тут вони змальовані. От це час прийшов. чи... Тобі идея така творча в голову, при... слушай, я сразу на «ты», ну давай уже, да, как в жизни. Вот як це произошло? Чому пришел час для такого романа? У меня есть своя версия, но я тебе. Ну, хочу, я послушаю с удовольствием, да. но от меня, ну, в принципе, идея была не моя, скажем так, да, да мне позвонил продюсер, с которым мы проработали уже определенное время. Мы пытались э, сделать из ничьей земли кинопроект, угу. из этого ничего не получилось, дорого. И он мне позвонил, э, сказал: слушай, тут есть одна история интересная. Вот я тут девочкам своим поручил написать, но а получились розовые сопли в сахаре. С ты не хочешь посмотреть? И он мне прислал э, как бы эта книга Михаила Терещенко внука. Угу в которой в такой полудокументальной, полубилетристической форме была рассказана история, но она совсем другая, чем рассказанная да. здесь. Почему? Потому что э, мы на разных вещах совершенно акцентировались. Я прочел, или, ну, в принципе, это, это интересно. Почему? Потому что... Материал есть. Да, я, я, например, об этом человеке знал минимум. Я знал о русском музее в Киеве, да, это семья Ханенко, Ханенко. Терещенко, и знал о улице Терещенковской, естественно, да, потому что... Она меняла название несколько раз, но ну, вот в Киеве, уже после э, событий 1991 -го года, ее переименовали в улицу Терещенковскую. Вот. Э, масса интересных фактов. О чем, о чем будем делать кино? А мы собирались именно делать кино. И, и написано в жанре э, киносценарий. Это кинороман, да, да, да. на самом деле. Э, Игорь мне говорит: ну, вот как ты себе представляешь? Я говорю, Игорь, давай, давай как есть, давай мы расскажем о том, как либералы. Пролюбили страну. Ну или слушай, совпадает. Давай об этом. И в принципе, когда я писал эту книгу, это э, книга не о людях, даже как не, все, что я пишу, я пишу о людях, да. но это книга о том, как в определенных исторических условиях mm -hmm. люди влияют на судьбу страны. Да? И э, эта книга прежде всего об этом периоде. Если ты обратил внимание, она начинается задолго до и кончается да. после. да И в этой книге есть еще одна книга. Это беседа Никифорова, э, кегибиста Водянского э, журналиста Международный. Да, ну, Зорин, да. Кто да, нас, да, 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 да там, я так и подумал. Кто-то да, из этих ребят э, с уже пожилым, э, 70-летним Михаилом Терещенко э, в э, любимом Монако рядышком с казино, в котором он проводил столько времени да? и э, я когда все это начал выстраивать, Один ряд. Я тоді зрозумів, о чому я в принципі буду буду а Я розказувати. Да, давай я свою да, варіанці. Ми минулого разу говорили про роман Нічия земля, угу. де ти за, майже за 10 років до події 2014 року, я не знаю, пронзив мислі «Время і пространство і е, зобразив там ну, те, що сьогодні називається ДНР, ЛНР, от, е, щось таке, хоча не 100%, але ну, о, да. такий собі роман попередження. Ось це. Это роман попирежения про то, как либералы пролюбили возможности. Причем повторяется то, что было сто лет тому, тому назад. Ты що... же сам видел, я же я не выдумал ничего, я брал известные события, я брал совершенно известные мемуары, я э, пользовался мемуарами послов, которые в это время работали, то есть это взгляд со стороны, да, не изнутри процесса, а со стороны э, сильных держав это Антанта. Ну, в принципе, я полагаю, что аналогии настолько прозрачны, да, что на них просто очень сложно не отреагировать. Причем даже на уровне знаний о революции, которые нам всю жизнь говорили, да, что о перевороте мы знали совершенно другие вещи. Я всегда привожу яркий пример. Нам говорили, большевики свергли царя. Да. Какого царя? Какие большевики? Кто о них слышал в феврале? семнадцатого года да их там не было ну, в декабре не, декаб... не, не пределе в декабре 16 Ленин писал статью в которой да. говорил что революция в России невозможна она должна вначале произойти в развитых буржуазных странах а потом перекинуться и тут внезапно и... Одна із основних ідей цього роману: щось відбулося і Ленін активізувався. І, до речі, я одразу глядачам скажу: от сцена, яка просто ну, відірвала мені дах, от, я ржав як конь. Хоча в цій сцені нічого смішного немає, абсолютно. Вона гидна по суті своїй. Але так, я сміявся, йде, я, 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 я зараз скажу, чому. Це. Панове глядачі, сцена сексу між Володимиром Іллічом і Надеждою Константиновною». Почитайте, не пошкодуєте. Нічого там такого немає. Але от я, я я потім зрозумів, чому я сміявся. Це з мене совок виходив, тому що, навчебто то вихований, що і анекдоти. Ми розп... мій улюблений дедушка розказує тучкам, як він Леніна бачив, «Стою в Смольному. товарищ Ленин мимо идет, пирожок с мясом идет, товарищ Ленин, дай пирожка, пошел, а глаза такие добрые, mm -hmm. добрые. Mm -hmm. Так вот, когда я смеялся, с меня выходили эти добрые глаза Владимира Ильича, хотя я читал все и знал, что зверюга, кат, палач, і... Але... матерщинник. Ну, вот я до чего, вот этот новый, это новый погляд, или не новый погляд на, Товарища на Ленина... На, не, нет, не на всех. И я до чего, э, до активизации. Одна з такая детективная фабула этого романа. Чи був Ленин немецким шпигуном? Нет, я сразу говорю, хоть, вот опять, это не точность, которая стала для нас привычкой. Задачи и цели партии Ленина, его соратников, удивительным образом совпадали с идеями и целями Людендорфа. Ему нужно было вывести Россию из войны. Ленин же, это статья еще 2014 года, говорит о том, что необходимо перевести войну из ранга империалистической да. в ранг гражданской. Совпали цели. Вот когда говорят, Ленин был немецким шпионом. Это газетный заголовок тех лет, но он не был шпионом, он, он не приносил донесения Людендорфу. Я убежден в том, и этому есть масса доказательств, правда косвенных, поскольку э, основные были сожжены во время революции mm -hmm. в Германии, прямо во дворе и канцелярии, говорят господином Радеком: Но опять-таки, мы говорим о том, что сами как бы, ну, документарно подтвердить не можем. Но существует масса косвенных доказательств того, что деньги на э, то, чтобы большевики смогли вывести Россию из войны, давал немецкий генеральный штаб. Делал он это через другого знаменитого революционера, господина Парвуса, э, фамилия которой у нас незаслуженно забыта. Да. А это человек, который в свое время э, на турецких младоевропейцах сделал колоссальные деньги и оказал огромнейшее влияние, как на газету «Искра», так и на деятельность Троцкого, Ленина и всех остальных. <coughs> мы о нем не помним. ну действительно, документального мы не имеем подтверждения, но сама логика речей и очевидные факты. Там есть косвенные факты, там есть участие в этом фирме Nestle, там есть задействованные, ну, было масса документов на самом деле, которые существовали на тот момент. Ну, знаешь, э, э, я партии регионов, чернокасса черная касса большевиков, где товарищ Ленин лично бы расписался, все он, известно, мы не Естественно, Ленин это отрицал. Но сама поездка в его, опять-таки, в пломбированном вагоне, не был вагон запломбирован в том как бы, смысле, который мы привыкли э, понимать. Да? Не было пломб на дверях, ничего. Просто э, при переезде через воюющие страны, э, ехали на север, было запрещено выходить. Все это было организовано швейцарскими товарищами, плюс немецкими товарищами, плюс с Генеральным штабом, плюс финансировалось Парвусом. И чтобы вы понимали, не только Ленин, но и Мартов должен был приехать таким же путем, и, как я понимаю, приехал mm -hmm. потом, да, и так далее. То есть на самом деле там есть масса фактов, которые говорят о том, что без ведома немцев это не могло случиться. Ну, еще одна вещь, которая должна настораживать нас. Ленин уехал из России в 1905 году. То есть на момент начала Октябрьского переворота, вернее февральской революции, начнем с этого, Ленин не был в стране 12 лет. Не было телевидения, не было радио, статьи, которые распространялись вместе с газетой «Искра», они распространялись подпольно, читало их минимальное количество человек. И тут мы видим перед собой финляндский вокзал. Толпа. Да, Приехавший встречает Фетросовет, да, встречает Суханов, встречает Чхиидзе, ну это понятно. Да? Но при этом же Ленина никто не знал, даже в лицо. И тут, короче классно описано: как... кто Ленин? Кто его знает? Вот это вот, да, вот этот вот, вот маленький, нет, вот тот вот маленький, в Кепке. Да, никто не понимал, никто не знал. Ничего не известно. Приезжает человек, и многотысячная толпа начинает скандировать «Ленин, Ленин». У него была гениальная пиар-группа, которая работала ну, в толпе. Да? Мы же знаем, как работает в толпе. Да? Плюс к этому, рост у него был, как вы знаете, метр без кепки. Он был очень невысокого роста человек. Его поставили на паккард. Но его было, ну, его было не видно. Огромная толпа. Вы, кто был в, в Питере, тот знает, что такое площадь перед финляндским вокзалом. Тогда его переставили на броневик. Но представьте себе, это... Это март месяц, это очень холодно, это очень э, ветренно, это, это питерская погода. И э, стоит толпа, ну давайте так, ну пусть там было даже 5 тысяч человек или 10 тысяч, не знаю, много могло. Туда а прийти. его же чекал. Долго. Долго, поезд опаздывал, да. Э, первую речь он произнес внутри вокзала. Суханов очень хорошо это описывает. Это человек, который потом был осужден за сухановщину и... Расстрелян. Ленин произносит первую речь внутри вокзала, потом выходит, его ставят mm -hmm. на броневик, а теперь представьте себе, вы в толпе 10 тысяч человек, да, пытаетесь, не обладая никакими ораторскими способностями, потому что говорить мы не могли вообще. И оратором Ленин никогда не был, хорошим, да. Его слушает, эта толпа. Ну как без микрофона? Еще раз, пять тысяч человек, которые просто говорят между собой. Да они гудят, потому что они возбуждены. Да они тут простояли уже два с половиной часа, им холодно, не топчутся. Сколько человек его слышал? Сколько слышало людей его знаменитую речь? Мегафонов не, не Никаких, было. никаких не Микрофонов. Было. Ничего не было, да? Ну, там еще много таких любопытных деталей существует, когда ты начинаешь понимать, что это великолепно организованная пиар-акция, которая поддерживалась на каждом из этапов. Все. Троцкий, например, он произносил речи в цирке за деньги. Для того, чтобы послушать Троцкого, он был очень хорошим оратором, приходили люди, матросы, солдаты, платили копеечку, и он в цирке выступал на них. Представляете, да, революционная речь, вы, вы пришли, там, заплатили денежек, потом перед вами произносит революционную речь. Таких деталей можно насобирать столько любопытных, которых мало кто знает. Да? Но, возвращаясь к вопросу да. секса, Ленину в э, год смерти было 54 года. Еще раз, Влад, 54 года. А на момент падии 17.47. Ну это же у нас он только лисичек жалел общество чистых тарелок бритвы по глазам да? на самом деле все они были живые люди они были э, не просто живые люди это были люди которые ненавидели друг друга и знали друг друга много лет вся наша вот, эта революционная миграция она варилась в одном котле до 905 потом после 905. -го. Они воевали за газету «Искра», за влияние, они друг другу говорили гадости, они писали статьи друг от друга. То есть, знаете, такое вот, кубло, такое змеиное, огромное. Ну и после так. революции тоже, властно, то самое. Они друг того, друга, еще ненавидели, живыми. интриговали. Они были живые, они хотели власти, они хотели денег, они хотели женщин. У них все это было. Луначарский, что мы знаем о Луначарском? Культурнейший человек. Uh -huh. И детей любил. Пижон, Болтун. Это свидетельство очевидцев, которые с ним общались. Невероятно самовлюбленный тип. Человек образованный, но не очень умный. А мы же привыкли как? Это же министр образования. Да, у нас был первый. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. У них у всех были университеты, только Ленин был очень посредственным студентом и фактически никогда не имел своей юридической практики. Они с Керенским были э, выходцами из одного и того же города. И э, папа Керенский был э, директором гимназии, в котором учился Володя Ленин, Володя Ульянов. И папа Керенского э, ходатайствовал э, о том, чтобы... Ульянову разрешили поступить, ну, дали сдать экзамены и забраться, да, и поступить в университет, он считал, что Володенька не должен страдать. И после, через 30 лет после того, в 17-м, ну, в романе так написано, да. еще Керен сказал, а чего нам бояться Ленина? Он да. приедет, я с ним договорюсь, мы земляки, мы прекрасно друг все, друга знаем. Они все друг друга знали. А, я всегда привожу тоже яркий пример. Господин Троцкий был снят с корабля в Галифаксе, угу. когда ехал да -да -да. из Нью-Йорка, ехал в Россию на революцию. Его сняли с семьей и в лагерь для интернированных. И как ты думаешь, кто дал телеграмму о том, чтобы Ленина ну, в, немедленно... в не про Да, господин Милюков. Знаешь, глава временного правительства фактически на тот момент дает телеграмму, а но ну, немедленно освободить знатного революционера они себе смерть накликали сами. А вот, да, да, давай я как раз про это, потому что Ленин, Троцкий и Луначарский, эти призвища нам известны, и вся другая когорта, вот, вот тут она на, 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 на А про те, начиная с Керенского, то Терещенка, Терещенко, Милюкова, згаду, Гучкова, Радянка, ну, масса призвищ, про которые мы oh. начебто знаем, а знаем мало. И Яка дивна, мені здається, що це навіть композиційний такий прийом в романі використовується там, скажімо, квітень 2017 року. Вони говорять, що хтось особливо радикальний, каже, потрібно зробити ось це, це жорсткими методами. ні, ми благородні, ми ліберали, ми демократи. Ми цього робити і будемо. Через кілька сторінок вони говорять, а. А, а надо было сделать, как вот как килька старинок тому, але иной город не, а теперь уже требы работать, ой, это, это, это. нет, мы либералы, мы демократы, мы это снова несколько старинок, снова ситуация повторится и так до, до самого желтневого. Фактически так и было. Да. Опять я же, я же беру это все не с потолка угу. и беру это с речей, которые произносились на заседаниях Временного правительства, в Петросовете и так далее. Э, нас же учили когда-то, помнишь, двои власти и так далее. Да, да, да. Это же была комическая ситуация. Мы думали, что там было такое противостояние. На самом деле это была комическая ситуация. Это была власть, весь власть. Это лучше сказал всего Гучков. И вся ответственность на мне, а сделать я ничего не могу. Я не могу так, я ухожу. Это говорит военный министр. Да? Э, Гучков э, очень любопытная личность. Личный враг императрицы, Личный враг. Она его ненавидела, потому что он ненавидел ее и ненавидел Распутина. Угу. Человек, который принимал участие в Англобургской войне. Доброволец. Да? Бритер. Невероятный. Дуэлиант. Бритер. Человек очень резкий, человек очень одаренный. Да? Оратор прекрасный. Многолетний сенатор, но ну, член Государственной Думы. Масон. Они все были фактически масонами. Я, я этот вопрос обходил. Да, почему? почему постоянно, а да, а но а он, он проходит. Да, за, почему? Потому что я э, об этом надо писать отдельный роман, об этих ложах, взаимоотношениях между ними. Но я так полагаю, что это были больше даже игрушки для богатых людей, некая вовлеченность. Потому что, в принципе, там работали как раз марксистские э, принципы. Смотри, Работала круг, круг экономика. Для Почему? Потому что э, войну, э, войну Российская империя могла выиграть. Во всяком случае, не будь Лениной компании, они бы оказались на стороне выигравших. И Брестский мир, который нам с тобой преподавали всю жизнь как великое достижение, не мира, не войны, вот мудрость, это э, взять и отобрать у обескровленной, длительной войной страну, страны. Победу, на самом и властно довести ее и обескровить ее да Не, ну они обескровились будем говорить сами к этому периоду ну, очень сильно была позиционная война это копная война это артиллерийские дуэли которые длились месяцами это сумасшедшие какие-то потери при наступлениях это в общем-то воровство в армии ну это бездарные генералы там ну, был, ну были и даровитые были а и потом бездарные. с лютого 17-го года советы в армии ужас Приказ номер один – это вот это. С этого начался конец страны как таковой, да? И в принципе ну, давай, не Вот давай давай, приказ номер один, что еще было? Э, приказ номер один – это о том, что существуют солдатские комитеты, которые в принципе участвуют э, в управлении армией. То есть э, приказ офицера – это, конечно, приказ офицера, но для чтобы солдатский комитет но, ну, обязательно. Мы с Калишаним тут да? посовещаемся. И... Э, в армии в этот момент уже была разложена сумасшедшим образом, она была разложена агитаторами, причем не только большевистскими, эсеровскими, меньшевистскими. Вообще большевиков на момент начала февральской революции, их было ну, как бы, число, стремящееся к нулю. большевиками ошибки. в кількостном сенсе, они не были. А нет, но вот к августу, к восстанию, угу. кстати, тоже любопытнейший момент, потому что любое партийное строительство это деньги. Я могу сказать, обратиться к нынешним партийным руководителем, да, любое партийное строительство это деньги. Не бывает партия без денег. Партию нельзя построить без денег. Спасибо. И она была построена каким-то образом. И по-моему, в 11 раз выросла численность, если я не ошибаюсь. Могу ошибаться, тут не, не буду называть точную цифру, но выросла во много раз численность, начиная с э, февраля и заканчивая августом. В августе было известнейшее большевистское восстание, которое. Э, тоже привело к очень интересным последствиям, да, потому что Корнилов, генерал Корнилов, помог это дело подавить фактически, да, а потом а был потом предан. Подавили его. Не, он был предан, просто в чистом виде. Кем сохраняем интригу или рассказываем? Ну здесь ну рассказываем, да, да? ну вот, Керинский, Керенский который боялся выпустить äh, власть из рук. Э, ну причем это не книга, это исторический материал, да. Ребята, на самом деле. Э, э, Нельзя говорить, что герой Михаил Терещенко, это прототип, как бы, да, хотя его зовут Михаил Терещенко, но это прототип, потому что э -э -э Я його во многом ну, придумав. То ми зрозуміємо, що тут це все ж таки література, а Конечно, історія да? є історія. Но історичні факти, фактично, всі, які є, як реперні точки в книзі, це історичні факти. Історичне факты. полотно. Я, я по-перше, здогадуюсь, або навіть розумію, яка дослідницька робота Большая. була проведена, і тут респект. Про, у нас залишається буквально кілька хвилин. Я одразу глядачам скажу, що у нас ми з Яном зараз завершуємо тут розмову в ефірі, але ми її продовжуємо. І е, ця розмова буде викладена на наших е, сторінках е, в Ютубі, в соціальних мережах. Тому, хто цікавиться, можете знайти. Ми зараз все продовжимо. Але на сам кінець для ефіру. Все ж таки, Яне, чому, як ти е, сказав на початку, чому пролюбили справжню революцію і дійшли потім до більшовицького е, перевороту? От, от в чому сенс цієї книжки? Невозможно, ліберальними методами управляти страною. которые находятся в состоянии войны. Невозможно либеральными методами привести что-либо к порядку. Потому что для этого должно быть, как ты помнишь, непротивление двух сторон, как mm -hmm. говорили в одной известной книге, да, что есть согласие. Согласие есть непротивление двух сторон. Этого не было. И необходим был такой человек, наверное, как Корнилов. Да? Или же другие действия со стороны Временного правительства совершенно. Э, просто э, идеалистические революционные идеалы о том, что все люди братья, да? что есть эгалите, фратерните, да? все очень хорошо. До того момента, пока ты не сталкиваешься с э, Нехорошее слово, но скажу с быдлом, взявшим в руки оружие. Потому что дальше все совершенно уже идет не так. И э, нельзя играть. Э, когда с тобой играют Чапаева на шахматной доске, ты, ты не можешь э, ставить фигурки там по правилам. Да? Ты должен тоже играть в Чапаева. А вся вот эта попытка февральская. Она была очень умная, она была экономически э, обоснованная. Ее... И на них гроши, знаешь. Да, нашли деньги. Да, ну, э, да. Ну, почти. Вот, история Понятно. Там, да. история говорит о том, что это не совсем так, но mm -hmm. это так, потому что был этот займ свободы. А Лавин, вы, ну, вы все-таки ключевую фигуру, и тут ничего не сказать. Да, ну, министр да. финансов на тот момент для этого его и брали, на самом деле. И э, могло быть все совершенно иначе, но для этого необходимы были другие методы. Э, тут мы сталкиваемся с тем, что идеализм он хорош э, в мирное время э, за столом, где закуска, там, лодочка холодная и друзья. А, и не моя Да, а когда творилось то, что тогда творилось, и было понятно, что эта ситуация усиленно раздувается, необходимы были решительные действия между. Как, как сказал Савенков, который один из главных героев этой книги, потому что если мы не сделаем так, не будет ни демократии, ни России. Да? То есть у нас нет возможности действовать иначе. Но не помогло. Яна, я дякую за розмову в ефірному варіанті. Ми прощаємось з глядачами. Я нагадаю, що це був меморандум латинської те, що варто пам'ятати. Неможливо про все, що описано в цій книзі, проговорити протягом 26 хвилин. Ми з Яном продовжимо для інтернету, а з вами ми прощаємось. Це був меморандум. Дякую.